Так, ребята, смотрите. Вот это я взял лежачий двигатель MAN. С лежачего надо было переставить на стоячий. Ну, как видите, насос с проверки. Турбинка тоже с проверки. Все хорошо, двигатель шикарный, где-то 300-400 тысяч пробега. Менял поддон, ну я вам скажу, внутри, как только вышел из завода. Так, вот у нас картер, вот такой вот он был. Так, вот тут мы поменяем манжетку на всякий случай, все-таки года дают свое. Так, а вот это все барахло, которое мы сняли с лежачего. Тут коллектора, водяные насосы, там вот короб. Короче, интересный двигатель. Я думаю, что в стоячем положении он будет работать лучше. Видите, еще заглушка на сапун стоит. Надо прогнать резьбу и вытянуть заглушку для сапуна. Так, форсунки я уже поставил с проверки. Ну, были где-то 220, 210, 181 была даже. Ну, все вылечили. Клапана, конечно, зазоряки были по 0,8 и по 0,6. Выставил по 0,4. Выставлял по цилиндрам без карты. Так, жду маховика, чтобы всунуть насос. Выставил первый цилиндр. Так, что еще у нас тут? Ну, компрессор. Тоже, видите, поменяли. Лапы прикрутили, поддон, проставку поставили. Так. Ну, я вам скажу, было над чем помутыкаться. Такой интересный двигатель на любителя. Так, решил оставить корпус теплообменника с фильтром в стоячем положении, не меняя, потому что я видел, какие сейчас продают корпуса, убитые наглухо. Я решил его оставить так. Тем более для трактора будет удобно на тракторе вот так менять. Так, помпа у нас тоже новенькая. Термостаты новенькие. Сальник передний тоже новый. Штив мы поменяли тоже, потому что нужно будет под кондиционер. Так, ну сюда заглушку поставим. Как-то вот так. Коллектор поменяли. Стартер тут и был на лежачем. Так, вот это что-то шкив, который здесь стоял с приводом под насос какой-то. Куча кронштейнов. Клапанная крышка вот такая вот была. Кронштейн. Коллектор, он, видите, какой. А поддон вот он. Вот такой интересный. В нем было два масляных насоса. Один основной, а второй для перекачки. Снимал масло и добавлял на основной насос. 4 маслозаборника. Короче, да, интересно. Я когда снял поддон, чуть не обалдел. Очень серьезная тема. Я аж испугался, думал, что это как второй канал глушить. Так,
трубки поставили. Ну, осталось за малым. Дождаться маховик, подсоединить трубопроводы, залить масло, заглушить эту большую заливную горловину, поставить щуп ямзовский, залить где-то 38 литров масла, и можно будет запускать. Да, кулер я выбрал с премиума, премиум. Я думаю, что он должен подойти к нам нормально. Так, сейчас я вам покажу радиатор водяной, который мы будем устанавливать на мановский двигатель. Так, вот он у нас. Красава просто. Я в шоке. Вот такой вот слонячий алюминиевый. Я думаю, что должен с моторчиком подружиться. Моторчик ему должен будет еще спасибо сказать. Правда, тут зависит много от тракториста или механизатора. Так, и будем мы устанавливать его на вакулу. Так как появился прихотливый клиент и говорит: хочу трактор, но без ямза. Что-нибудь из импортного происхождения. Ну, не вопрос. Все решается и все устанавливается. Моторчик огонь. 420 лошадиных сил. Я думаю, что это лучший моторчик, который мы могли подобрать на вакулу. Из Европы в хорошем состоянии, без пробега по Украине. Но оно и видно, в принципе, по разборке, что где стояло. Коленвал, шкив ни разу не откручивался, маховик ни разу не откручивался, головки обтягивались. Головки мы снимали, смотрели, там все гуд. Ладно, все. До свидания.